Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Анатолий, и вместе с вами сегодня я хотел бы коротко поговорить на тему кашель, освобождение от мокроты и слизи в наших легких. Есть причины, по которым наши легкие постепенно засоряются, в альвеолах появляется жидкость, начинаются воспалительные процессы, и эти воспалительные процессы сопровождаются кашлем. И необходимо знать о том, что есть духовные и физические причины для появления кашля. И первая духовная причина – это связанная со стрессом, со страхом, с тем, что человек переживает, и это все имеет место быть. Вторая группа причин – это неправильное питание нашего тела или длительное нахождение в условиях неблагоприятной среды. Скажем, человек работает маляром или парикмахером и вдыхает разного рода химические препараты, которые потом скапливаются как в нашей печени, так и в наших легких. Но чаще всего это бывает еще неправильная приготовленная пища, много молочной пищи, это первое, много животного белка, животной пищи происхождения, много жареной пищи и очень много сахаросодержащих продуктов. Все это вкупе с вареной просто пищей, да, приводит к тому, что в наших легких, которые к низу расширяются, скапливается жидкость, от которых наш организм пытается избавиться через болезнь, через тот же самый кашель. Поэтому действия, которые человек должен предпринимать, они сопровождаются в двух направлениях. Прежде всего, мокроту, которая находится в наших альвеолах, легких, мы должны разжижать, чтобы она не была густой и чтобы она могла легче покидать наши легкие. И второе, мы должны специальными усилиями, такими как дыхательные упражнения, да, вызывать через напряжение нашей мускулатуры, сокращение мышц нашего грудного, скажем так, отдела туловища, мы должны вызывать отхаркивающие действия, при которых эта слизь, разжиженная уже, начнет покидать наши легкие. И вот теперь давайте подумаем о том, что целесообразно делать в этих ситуациях. А целесообразно делать три вещи. Первое, это самое трудное, это воздержаться от пищи, поголодать сроком от 1 до 3 дней на воде. И вот эта вода, которую мы будем пить в это время, должна быть щелочного направленности щелочной, то есть это должна быть горячая по возможности вода, для того, чтобы она быстро всасывалась. И в этой воде должно находиться, скажем, сок цитрусовых, допустим, лимонный сок. И это будет разжижать нашу слизь, и она будет легче покидать наши легкие. Второе – это ингаляции. Это дыхание над паром или в таких помещениях, как наподобие хамама или санариумы, где не очень высокая температура, но есть ограничения. Температура вашего тела не должна быть выше 38,5 градусов Цельсия. Это очень важное ограничение. И вы должны выполнять дыхательное упражнение, дышать как через нос, так и через рот, прокашливать и отхаркивать ту слизь, которая у вас будет выделяться. Кроме того, можно делать ингаляции и над кастрюлей, в которой будет кипеть вода. И в эту кастрюлю вы можете добавлять чеснок, лук, можете добавлять крапиву, полынь, шалфей, череду, толокнянку, чабрец, ромашку, фенхель и мяту. Кроме того, и отвар из этих перечисленных мною трав вы можете применять и внутрь, и через кровь. Это будет попадать в ваши легкие и будет также очищать ваши легкие. Кроме того, очень показаны дыхательные упражнения, которые вы можете выполнять каждый час от 3 до 5 минут. И прежде всего это медленный вдох носом, медленный выдох ртом. Выполняйте сериями
я не говорю сколько, можете от 5 до 15 раз. Затем частое быстрое дыхание через нос от 15 до 30 секунд. И затем вы выполняете сериями задержек дыхания на вдохе по возрастанию. Это будет 5 секунд, 10, 15, 20 секунд, будет достаточно. И повторяйте 2-3 раза этот цикл. А затем, и вот это очень интересное упражнение, задержки дыхания по 5 секунд на выдохе с последующим покашливанием. То есть вы делаете максимальный выдох. Ваши легкие сжимаются, и за счет астматического давления они будут очищаться, слизь будет выдавливаться из них. А в конце этих 5 секунд еще несколько раз покашливайте. И покашливать вы можете, наклоняя туловище вниз, чтобы легкие находились ниже уровня вашей поясницы. И это будет очень эффективным упражнением. Как я уже сказал, дыхательные упражнения показаны, вы можете их делать каждый час, скажем, по 5 минут. И все это необходимо делать вместе с дыхательными упражнениями, вместе с питьем обильным. Вы можете также еще и молиться и просить Бога о том, чтобы Он вас исцелил. Кроме всего этого, вы должны понимать о том, что периодически наше тело, оно накапливает определенные, скажем так, отходы, и для того, чтобы мы от них избавились, необходимы усилия. И вот одно из видов заболевания, да, вот покашливание, кашель, это как раз говорит о том, что наши легкие переполнены слизью. И избавление от них – это выполнение определенных процедур, а также изменение своих привычек в духовном мире, перейти на более спокойную жизнь, более естественную, близкую к природе, а в физическом мире изменить привычки питания. Порассуждайте на эту тему. Желаю вам Божьей милости и благодати. До свидания.